эти люди более открыты и настроены на общение. Они не навязывают свое мнение окружающим. Эти люди четко и грамотно разбираются в тонкостях работы. Эти люди имеют большой творческий потенциал. Они гостеприимны и ласковы к гостям и семье. Они обладают острым умом и развитым интеллектом. В любых ситуациях сохраняют невозмутимый и холодный вид. У этих людей есть желание быть верными и надежными. Такие люди обречены на блестящую карьеру, большие доходы. Благодаря творческим способностям формируют новые идеи. Эти люди предпочитают стабильность и равновесие. Харизма делает их популярными среди окружающих людей. Эти люди постоянно исследуют окружающий мир. Они покоряют сердца своей простотой и честностью. Дипломатичные, самоуверенные и трудолюбивые личности. Способны эффективно сотрудничать, доказывая важность. Это открытые, дружелюбные и веселые личности. Они целеустремлены, трудолюбивы, практичны. Не чувствуют себя обделенными вниманием поклонников. Они умеют создавать особую атмосферу счастья. Отношения с ними полны ярких эмоций и впечатлений. Эти люди любят действовать в команде. Не выносят одиночества и постоянно нуждаются в общении. Из них получаются также успешные психоаналитики. Умеют выйти из любой жизненной ситуации. Достаточно трудолюбивые личности вникают в работу. Добиваются признания в области науки и техники. Эти люди любят проводить время в путешествиях и общении. Им не бывает грустно. Старается соблазнить всех вокруг. Добродушная личность. Эти люди ответственные, находчивые и исполнительные работники. Эти люди не тратят время и силы впустую. Это профессионально грамотные и начитанные личности. Эти люди обладают от природы живым воображением. Они обладают развитым интеллектом и находчивостью. Они резко реагируют на ложь и несправедливость. Эти люди добиваются поставленных целей любым способом. Они не заводят неприятных для себя знакомств. Это решительные, изобретательные личности. Их пугают недосказанность и таинственность. Дорогой друг, поставь лайк под видео и подпишись на канал. Мы зависим от твоей помощи.